обуздай свою ненависть! Извлеки из нее толк! Еще не все потеряно! Еще не все! Мы выстоим до конца! До горького конца! Мы многое знаем о жертвенности. Мы сами должны выковать свою судьбу. Отец. Дарион, сын мой. Наконец-то ты снова перед моим взором. Отец, я опасался за твой рассудок. Король Лич подвергал меня бесконечным терзаниям, Дарион. Он все время пытался сломить мою волю и заставить служить ему, подчинить свое. Но когда события потребовали его вмешательства, он оставил меня. А, дружок. У меня нет времени. Вернуть бы на те игры. Славные лордеронские деньки. Когда мы бились на тупых. Итак, все кончено. Я чувствовал. И готовили тебя к будущим великим свершениям. Ардас. Да. Наконец-то он славный герой. Ты сделал для меня больше, чем. Если бы я только остановился. Пускай же грядущие поколения всегда. Я долго пытался простить принца за его ужасное. Если бы я только не нашел это. Но что будет с теми, кто освободит? Моя душа рвалась. Прощай, Ардас. Брат мой. Оставь меня. Мне нужно о многом. Я отчетливо помню гордый взгляд Ардаса, исполненного решимости дать отпор врагам света.